И всем привет, с вами я, Леон Плей, и сегодня будем проходить карту Сиреноголовый в Майнкрафте. Так, идет запись, да. И скоро будет, может, стрим. Это будет круто, скоро стрим. На этом канале же. Так, тут даже стул такой есть. Так же. Так, это, наверное, наша комната. Тут есть хлеб. Так, нам надо было поесть сначала. Так, эти закрыты. Так, игра начинается. Сирена Хэт. Сирена Хэт. Сиреноголовый? Ай, нам надо бежать. Волков. Так. Так, наверное, к фонарям надо идти. Вот тут домик. А, кто-то стоит? Так, наверное, тут надо по этим штучкам полезть. Золотой меч. Так, как мне туда пройти? Там же дома никого. А тут кого-то кто-то стоит. Так, как-то странно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, наверное, к хорошему пути шел. Почему, кстати, я просто в воду упал и сразу начал погибать? Лучше пробежаться. Так, нам надо код. Как код, интересно, где найти? Так, мне инвентаря нету кода. Стоп. Не-а. Когда я иду, мне почему-то голод тратится. Странно. Высохло. Что? Волк.
Так, может в доме надо найти. Ломать я не могу. Ой. Меня вычислили по IP. На. Я голодный. Почему я так быстро хочу сильно есть? Но эта штука надо чем-то больше помогает. Так а чем? А что тут надо? Да хотя тут по этим можно что-то найти. Это где тут, интересно, кот? Так буду быстро голодать. Чё? Рика. Ты на беззвучность поставил. Чил. Ой. Что сейчас было? Сиреноголовый? А. Тут кот. Что это? Ой. Странная вообще карта. Вот же пароль. Он же тут был. Твой сын погиб? Господи! Что не могу бить? А, могу. Да, можешь это кончать видос. Потому что тут непонятная карта, даже не надо смотреть. Ну, прощаться давайте. Всем удачи, ребята. Всем пока-пока.